Вчера что случилось? Показывают документы, которые по решению суда, они как работники своей организации должны были провести обыск а, Неруттехпром, у Нерут А так как это здание не принадлежит Неруттехпрому, а принадлежит UNI International. И не Нерубчикпром зарегистрирован на 98А, а здесь 112 Ревенска, то, не знаю по или как, опуск был произведен здесь, в этом здании. А... Вот в то же самое время я... они требовали Дадим ключи от офиса, чтобы провести область. Вот. На мне ключей не было. Так как директор здесь офиса не имеет, то у него тоже не было ключей. А директора не русских проб. Ключи находятся только у меня или же у директора UNI International. Я сказал а, майору, он не представился, как его фамилия и имя, не показал мне его бэдж, а я ему сказал, что я могу пойти сюда, в бар, и тут взять ключи для того, чтобы открыть помещение. Когда мы спустились в бар, я сейчас спрашиваю, где ключи, у кого сейчас находятся ключи. У меня зазвонил телефон. Майор говорит, отдайте а телефон. Я его спрашиваю, извините, пожалуйста, вы имеете какое-то право ко мне обыска, претензии, или я нахожусь под арестом, или я свободный человек. Он сказал, что вы свободный человек. Но телефон хотел у меня забрать сухо. Это моя частная собственность. И я ее буду защищать. Я ему не отдал. Подошел к вырули телефон, вытащили мне машину, кинули машину. А общего повинен быть на рутых кровь. не я на рыбе. Це є вже 5 місяців чи шість. U and I International Corps. Чого вони сюди прийшли? Може помилилися. Але обшук був тут зроблений. Всі документи, всі папіри були, з'являться. Скажіть, якими були дії міліції? Чи правда що вас силоміць у міліцейський бобик запхали? Так, да, запхали мене. Медицинские воби кинули туда притримали протримали 3 години.